Oh my god. You know, his flexibility in an atomic world, hard to see him flexible enough to deal with some of the things 1952 brings on him. For example, here's a guy whose advisors and administrators... Fishing is great in the middle of downtown LA. And if you go, you have a chance at a 50-pounder. The California Ghetto Carping Club is strict. Georgia, Georgia. 오늘부터 한 달하고도 사흘을 꽉 그날부터 본방 타수하신 잉클러라면 오 씨발. 그 중에서도 한 맞아. 미친 새끼 거기 거북이도 있어. 아이고, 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 아이고. 오! 깜짝이야. Oh my goodness. Oh. Shh. Это ж так засмотрелся. Ебучий слух. Ёбаная. Нихуя себе, блядь. Все, стой, не бойся. Что такое? Ну каждый раз, блядь, ну проститутка.
Ёб твою мать, блядь. Сука, блин. Пиздец. Я, бля. О, хорошо, что я успел это. Там же, по идее, вообще прибыли нет. Ёб твою мать. Ой-ой-ой, бля, пиздец. на работе. Как сообщает Варайте, на подсчет голосов и раздачу конвертов теперь будут отвечать три сотрудника, а не два, как было. Да не, нормально. Ох, нихуя себе, он на тебя уехал. Ройсан, ждем вас. Телефон 47 118 47 118. Проще простого. Меценат қызметкерлерінің кінәсі бар. Жанына қойып жатуға болмайтын ескертеді. Нифига себе! Ай, блядь! Сань, ты целый? Да. Слава тебе, Господи. Сайте Ренобай. Не забудь про 8-е, не забудь про праздник, не забудь про... Заново начать жить надо научить. От плавилиста среди немых картин. Это нам еще предстоит с вами разбираться, и в том числе на военном. Да, бля, нихуя тормози. Ай-яй-яй-яй-яй, я в аварии, бля. Не было абсолютно никаких проблем общаться с, на территории Севера Ирана на азербайджанском языке. Единственное, что там, в отличие от русских проектов, здесь в я так полагал, что они могут осуществить проект объединить тюркскую часть Ирана с той частью. Я нахуй теперь у Саши всегда буду говорить. Шаг ты ебучий, блядь.
Ну і чого ти? Ах.